Друзья, рад вас всех приветствовать. Сегодня появилась новость, которая встревожила многих россиян. Едва выйдя из изоляции, Путин чем-то заболел, кашляет на совещаниях. К примеру, сегодня на совещании он кашлял где-то 30 секунд. Дошло уже до того, что спикер Совета Федерации Валентина Матвиенко обратила внимание на кашель президента и выразила обеспокоенность его здоровьем. А в социальных сетях активно публикуют «Лебединое озеро», соответственно, ролики. Пишут о том, что Путин простудился. Но, в общем-то, немного поспешили, потому что президент Российской Федерации сегодня же объяснил свой кашель, заявил о том, что не беспокойтесь, он якобы кашляет из-за активности на воздухе. Ничего не понял, а кто же это так не бережет? Президент Российской Федерации выпускает его на воздух. Что же это такое происходит? Они что, забыли слова Володина о том, что Путин достояние России? Неприятные новости для Кремля, для президента, его окружения. Путин продолжает терять рейтинги. Такого не было с 2013 года. Появились новые данные соцопросов. 42% россиян не хотят видеть Путина президентом. Это максимум за 8 лет. Больше всего Путина хотят видеть на президентском посту после 2024 года россияне 55 лет и старше. Меньше всего респонденты 18-24 года. 32 хотят, 57% не хотят. В общем-то, молодое поколение, абсолютное большинство представителей молодежи не хотят видеть Путина президентом после 2024 года. Ну а на людей старшего возраста, в общем-то, действует активно пропаганда. Не 57% людей 55 и старше лет хотят видеть Путина президентом. Хотя, с другой стороны, нужно учитывать то, что многие россияне просто боятся сказать правду. Ну, а российская пропаганда и дальше показывает новости из рубрики «Величие», «Вести». Пишут о том, что летает, попадает и неуязвимо. В России завершены испытания гиперзвуковой крылатой ракеты «Циркон». И, соответственно, здесь есть выпуск, фрагмент выпуска. И, конечно же, с Киселевым, автором заявления про США и «Пепел». Также российские СМИ пишут про 2 испытательных пуска МБР «Сармат», которые запланированы до конца года. И, что не менее важно, про украинское направление, которое прикроет один из самых современных зенитно-ракетных комплексов в России. Уже и про Украину так говорят. Ну а что касается энергетики, кризиса в Европе, газового шантажа российским «Газпромом», тоже есть новости. Энергетический кризис играет на руку России, в то время как для США, которые выбрали зеленую стратегию, это угроза подрыва экономики и национальных интересов. Ну и, конечно же, есть заявление от Пескова, что Путин сделает очень важные заявления по вопросам энергетики. Прям такая радость бурная. Нагнули Европу. Газовый рычаг, диктат «Газпрома», такие последствия. США проиграли. Где США, в общем-то? Какое отношение имеет к Европе? И сразу же говорят про ставку на зеленую энергетику. И вдогоночку заявление Вучича, который снова попросил Россию о самой благоприятной в Европе цене на газ для Сербии. Уже который день подряд такие заявления от Вучича. Но тут хотелось бы отметить, что российская пропаганда очень много кричала про сланцевый газ, сланцевую нефть и проспала сланцевую революцию. И мы все прекрасно знаем, что произошло в тех же Соединенных Штатах Америки. И сейчас же они пытаются как-то уйти от реалий, что касается климатической нейтральности, углеродной нейтральности, того, что западные страны, экономически развитые, переходят на 6-й технологический уклад, отказываются от углеродов, нефти и газа, ставка на водородную энергетику и не только. И, в общем-то, тенденции такие, что эти события будут ускоряться, в том числе на фоне газового шантажа Кремля. Вот, кстати, новость вчера вечером появилась о том, что в Брюсселе прошел марш за усиление борьбы с климатическими изменениями, то есть давит уже и общество на европейских политиков. Есть еще несколько лет у Кремля, но это, в общем-то,
последний рывок Путина, по-другому это не назовешь. Также пропаганда рассказывает про Британию, ослабление России. Один из приоритетов. Лондон запланировал выделить около 1,2 миллионов евро на работу с российской молодежью. Соединенное Королевство планировало потратить 121 миллион рублей на налаживание связей с российской молодежью в 19 и 21 годах. Сумма вообще мизерная по факту, да еще и на 3 года, и прям так трубят. Это ослабление России. А разве государство можно ослабить, если выделить 1,2 121, пускай, миллионов рублей на налаживание связей с молодежью? Российские СМИ сообщают о том, что куратор силовиков в Кремле стал кандидатом на пост полпреда в Сибири. Тут стоит отметить, что официальное решение может быть оформлено уже на этой неделе. Международные СМИ пишут о том, что полпредом президента в Сибири может стать куратор дела историка Дмитриева. В общем-то, ситуация, как мы понимаем, накаляется. Если уже Путин отправляет своим полпредом куратора силовиков в Сибирь, это значит такой намек на то, что Кремль что-то ожидает. А закончим этот выпуск на такой ноте. Российские шпионы украли формулу вакцины AstraZeneca для изготовления «Спутник-5». Об этом сообщает The Sun. Российский спутник использует технологию, аналогичную разработанной в Оксфорде вакцине. Как говорится, то ли еще будет. Друзья, на этом все. Всем большое спасибо за внимание и до новых встреч. Всем пока.